Только что был такой ужасный звук. Это звучала сирена тревоги. Проверка всех служб. Городишки Литчфилд, штат Коннектикут. Ужасающий звук, надо сказать. Просто ужасающий. Я не ожидала. Начала снимать здание суда. И тут вдруг этот рев под ухо. Кошмар, конечно. Но что-то проверяли. Не знаю. Какие-то, наверное, службы должны быть готовы к сигналу внезапной тревоги. Получается так. Это вот здесь у них какая-то достопримечательность. Пушка, не пушка. В небольшом парке. Вот там еще какая-то стела стоит. Тоже. Почему-то дерево повязано желтым бантиком. Не знаю. Слава тем из Литчфилда, которые служили в войне против терроризма. Вот их фамилии. Угу. Так, и вот здесь то же самое. Это современная доска памяти. А вот это с 64 по 75 имена во Вьетнаме. Кто погиб, видимо, во Вьетнаме, да. Кто служил во Вьетнаме. Угу. Дальше идет Вторая мировая война. Да, кто погиб во Второй мировой войне, 41-47. И вот почему-то отдельно в Корейской войне, кто погиб в Корейской войне, 50-е, 55-е годы. Выходцы из Литчфилда. Литчфилда. Ага, вот их имена. Знаки. Медали. Так что вот. Угу. Как это выглядит. Это здание суда со шпилем. А тут еще какой-то памятник. Вот так выглядит деревня Литчфилд. Говорят, деревня богатая. В смысле такая. А в ней считается престижным жить. Ой, первый раз вижу, как сено везут. Сено везут. Ничего себе. Какой длинный. Какой длинный, как гусеница многоножка. Ужас, какой он длинный. Длиннючий. Вообще. Поехал куда-то. Столько сена зараскалось. Вот и школьный автобус. Вот из этих динамиков такой ужасный звук раздавался. Сигнал тревоги. Прямо мне под ухо. Ужасно. Сейчас замолчали все. Тишина такая. Вот такая методистская церковь существует в Литчфилде. Сейчас покажу, это указатель.
Вот она дальше сама разрешается. Вид методистской церкви сбоку. Так она выглядит. Жаль, что она закрыта сегодня. Изнутри не удастся нам посмотреть, что она собой представляет. Но вот тут на фронтоне видно красивые витражи. Вот в окне. Очень красивые витражи. Наверняка они на солнце играют, переливаются всеми гранями цветного стекла. Наверняка внутри тоже хорошо, красиво. Но, увы, сегодня они не работают. Сегодня закрыто. Так что я даже не знаю, когда в следующий раз мы туда попадем. И вот эти же витражи на переднем фронте здания на фасаде. Вот они желтые, зеленые, всякие. Столик интересный. Help you with anything, just let me know what you want me to do. Такой красивый магазинчик. Литчфилде. Маленькая деревушка в Коннектикуте. Офигенно красивая посуда. Правда, музыка играет какая-то, не знаю какая. Огромное количество всяких свечей. Это все свечи.
еще внизу. Вот очень красивая посуда. Это фарфор или фаянс. Ле Кондю. Французская, что ли? Просила разрешение поснимать, и мне любезно разрешили. Вот хозяйка этого магазина. Не поняла я, что такое лемонгард. Что тут для кухни? Лемонгард. Но это точно не джем. Вот тут вот огромное количество всяких джемов. Что еще для кухни? Баночки, приправы, специи. Формы для выпечки. Ну, очень красивый магазинчик. Такой аккуратный, чистый, красивый, приятно пахнущий. Very surprising. Never know that you even know the difference looking at. And
местные.